Мы рады приветствовать вас на образовательном семинаре «Предметная область ОРКСЭ и УДНКНР. Проблемы и пути решения». Коллеги, соответственно, все вы прекрасно знаете, что с 2017 года на территории Республики Коми функционируют республиканские методические объединения данной предметной области, функционал которых, собственно, функции республиканского методического объединения достаточно разнообразны. Это создание, основная его идея, это, конечно же, методическое сопровождение педагогического сообщества Республики Коми и создание методологического единства не только на территории Республики Коми, но и некая интеграция педагогов Республики Коми в общероссийские образовательные процессы и в общероссийские мероприятия. В связи с этим очень хочется сказать, что в 2021 году деятельность Республиканского методического объединения направлена на оказание помощи муниципальным методическим объединениям, учителей курса ОРКСЭ и учителей, реализующих предметную область УДНКНР, в решении, как я уже сказала, методологических проблем и, кроме того, в изучении эффективности, результативности применения технологий, методов и средств обучения. Как вы помните, в 2020-2021 учебном году был запущен мониторинг учителей реализации курса ОРКСЭ, и этот мониторинг выявил ряд. Все хорошо. Тогда я продолжу. Коллеги, в связи с этим, с деятельностью в сопровождении, методологическое сопровождение коллег данного учебного курса, Коми Республиканский институт развития образования разработал план сопровождения учителей предметной области УДНКНР и курса ОРКСЭ. И в этой связи вот данный семинар является первой в очереди или вот в линейке семинаров. Это будет и практикоориентированные семинары, и обучающие семинары, и некие информационные сессии, где мы совместно с представителями Сыктывкарской и Воркутинской епархии, с представителями педагогического сообщества оказать методическую и методологическую помощь коллегам. Тема «Предметная область ОРКСЭ. Проблемы и пути решения», вы понимаете, заявлена не случайно первой, так как в рамках семинара будут рассмотрены серьезных три проблемы, вопроса. Это и духовный потенциал предметных областей ОРКСЭ, УДНКНР для воспитания личностных качеств обучающихся, что становится наиболее важно и значимо в связи с теми изменениями и в Конституции Российской Федерации, и в основном законе, регламентирующим нашу с вами деятельность. Это июньские изменения в законе об образовании. И, собственно, со всеми теми изменениями, которых затронула программа воспитания. И мы помним, что сейчас как раз-таки вы, коллеги, с нашей помощью, с помощью ваших методистов как раз-таки работаете над программой воспитания и над модулями программы воспитания. И, собственно, в этой связи у нас будет тоже проведено несколько мероприятий. Вторая тема – это анализ отдельных методологических проблем комплексного учебного курса «Основы религиозных культур и светской этики» и предметной области «Духовно-нравственная культура народов России». И, конечно же, в рамках этого вопроса мы постараемся дать определенные методологические рекомендации. Третий вопрос о соблюдении регламента выбора модулей ОРКСЭ, то есть основы религиозных культур и светской этики. Коллеги, на протяжении последних нескольких лет мы с вами очень хорошо отработали, чтобы наши обучающиеся выбирали данную предметную область, но, к сожалению, прошлый год, наверное, в связи с эпидемиологической ситуацией, показал, что процент обучающихся, выбирающих этот важный модуль для изучения, несколько снизился. Очень хотелось бы, чтобы мы в этом году не допустили с вами такой ситуации, потому что действительно модуль нужный, важный. И самое главное, чтобы вы, коллеги, вместе с руководством образовательных организаций смогли грамотно донести до обучающихся и их родителей, законных представителей, важность, нужность, необходимость данного курса для, в том числе, воспитательного потенциала
в образовательной организации, чтобы не было искажения понимания и передачи информации от педагогического сообщества в родительское сообщество, собственно, о целях и задачах данного курса. Поэтому на реализацию программы семинара приглашены и наши федеральные эксперты. Это Розина Ольга Владимировна, почетный работник Высшего профессионального образования Российской Федерации, кандидат исторических наук, доцент Московского государственного областного университета и Академии социального управления. Это Ирий Владимир Четкин, руководитель отдела религиозного образования и катехизации Сыктывкарской епархии Русской Православной Церкви. Ну и, конечно же, сопровождать и профессионально модерировать семинар будет Тамара Александровна Четкина, методист Центра развития общеобразования, социализации и воспитания личности, Коммерческо-республиканского института развития образования, ну и, собственно, руководитель Республиканского методического объединения. На этом хочу подвести некую черту и сказать, что вопросы духовно-нравственного воспитания становятся предметом национальной безопасности Российской Федерации. Отметим важность и отличительную особенность учебного курса ОРКСЭ УДНКНР в аспекте личностного развития ребенка, то есть молодого, растущего молодого поколения. Таким образом, можно констатировать, что система образовательных семинаров, первый из которых вот сегодня мы вас пригласили, станет неким таким плацдармом для решения проблемных вопросов и позволит нам с вами совместно выстроить необходимую вертикаль работы методических объединений, как мы говорили, от федерального уровня через республиканский, муниципальный, через уровень методических объединений образовательных организаций и довести информацию до каждого педагога в образовательной организации. Поэтому, коллеги, я желаю вам удачной работы и по всем возникающим вопросам передаю слово Тамаре Александровне как модератору. Спасибо. Спасибо, Наталья Николаевна. Вас приветствовала заведующий Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности Исаева Наталья Николаевна. Поблагодарим ее еще раз. Спасибо. Итак, мы с вами приступаем непосредственно к вопросам, которые стоят перед нами на нашем семинаре. Это духовный потенциал предметных областей, основы религиозной культуры, светской этики, основы духовно-нравственной культуры народов России для воспитания личностных качеств обучающихся. И еще два вопроса, которые уже озвучила наша Наталья Николаевна, я повторять не буду. И я очень рада, что сегодня у нас здесь присутствуют наши друзья, наши соратники в лице Ольги Владимировны. Ольга Владимировна, здравствуйте. Здравствуйте. И, конечно же, наша Сыктывкарская епархия, поскольку наши конфессии, центральные конфессии, тоже имеют непосредственное, значит, отношение к нашей предметной области основы религиозной культуры и светской этики. Итак, вопрос действительно, вот я еще раз показываю наших с вами гостей. Вопрос духовный потенциал предметных областей, конечно же, очень важен. И мы понимаем, что те ключевые понятия, которые входят в эту, значит, в это сочетание слов: духовность, нравственность, религия, культура, этика, мировоззрение, философия, гражданские ценности и нормы, личность, воспитание, народ, все это имеет значение в содержании этой предметной области. Но первоначально вы знаете, что предметная область называлась «Основа духовно-нравственной культуры народов России», а затем уже из нее выделили «Основы религиозной культуры, светской этики». Но методологической основой федерального государственного стандарта начального и общего образования является концепция духовно-нравственного развития и воспитания личности гражданина России. И вот в этой концепции как раз сформулирован национальный воспитательный идеал, который мы должны достичь своими путями, средствами достижения реализации предметных областей. Это высоконравственный, творческий, компетентный гражданин России, принимающий судьбу Отечества как свою личную, осознающий ответственность за настоящее и будущее своей страны, укорененный в духовных и культурных традициях многонационального народа Российской Федерации.
И, конечно же, для нас, для педагогов, вот этот нравственный идеал и должен быть, ну, что ли, таким нормативным, целевым руководством к действию. Одной из важнейших педагогических задач нового предмета является формирование у наших учащихся не только знаний, представлений, но и понимания и уважительного отношения к религии как национальной духовной традиции, лежащей в основе исторической и современной культуры нашей страны. И мы с вами понимаем, что среди педагогов есть еще весьма такая влиятельная позиция, согласно которой в светской школе возможно только этическое образование. Вот такое воспитание должно быть еще и всеобщим, и обязательным, так трактуют некоторые педагоги. Оно мировоззренчески нейтрально, поэтому в светской школе допустимо, в отличие от религиозного нравственного воспитания. Однако нет и не может быть никакого мировоззренчески нейтрального нравственного воспитания. И даже простое изучение истории фактически воспитывает ребенка, формирует его мировоззрение, его систему ценностей, его духовную культуру. И курс этики, есть у нас такой еще модуль, да, светская этика, конечно же, возможен и реализуется в рамках одного из модулей. Однако и также он не безразличен к религиозным ценностям верующих людей. И на его основе тоже возможна успешная интеграция изучаемого модуля с другими модулями курса во внеурочной, внеклассной работе учителя и также в дополнительном образовании. И как показывает опыт работы наших педагогов, и с помощью этого модуля возможно духовно-нравственное воспитание наших обучающихся. Но в современной школе все-таки больше, чаще всего трактуется такой, ну, что ли, философский материализм и антропоцентризм. А представляется более все-таки обоснованным связать духовно-нравственное воспитание школьников с приобщением к определенной системе взглядов на мир и к соответствующей системе морали. И, конечно же, здесь вот нравственно-духовное воспитание выступает средством практической реализации определенного мировоззрения. Обратимся к высказыванию известного нам человека Федора Григорьевича Углова, хирурга Российской академии наук. Он говорит о том, что самая главная причина вырождения рода – это резкий упадок нравственности, снижение духовной жизни населения, что целиком лежит на совести руководителей средств массовой информации и печати, а особенно телевидения, кино, откуда напрочь исчезли классика, народное творчество, беседы русских писателей. Ну, конечно же, продолжать нет смысла, но мы сами понимаем, что ситуация в современной системе культурного, так скажем, контекста сейчас очень даже плачевная. И о возрождении и развитии традиций народа, в общем-то, говорили наши классики. Это Александр Сергеевич Пушкин. Здесь цитируется и Владимир Высоцкий. И мы понимаем, что основы именно духовно-нравственной культуры русского народа, строй души наших предков, находил выражение в языке, в народной мудрости, в пословицах, в поговорках, в загадках. И, конечно же, вот эта система ценностей, которая есть у каждого народа, ее необходимо передавать и на основе наших традиций. Если вернуться к модулям, которые у нас есть в нашей с вами предметной области, то они еще имеют такое содержание, как этнокультурное содержание. У каждого народа есть своя система духовно-нравственных ценностей. О месте предметных областей ОРКС и ОДНКНР в современном образовании мы с вами представление имеем. Сейчас у нас выстроена такая вот линейка. Начальная школа, образовательные предметы, внеурочная работа – это предметная область ОРКС. Основная школа – это духовно-нравственная культура народов России и интеграция содержаний, духовно-нравственных содержаний в другие образовательные области. Это интеграция и во внеурочную деятельность, и в систему дополнительного образования. Вот все это мы сейчас
методологически имеем, но, конечно же, реализуем не по полноте. Содержание всех модулей комплексного учебного предмета подчинено общей цели – воспитанию личности гражданина России. Это мы с вами уже сказали. Но учебный курс ОРКС состоит из 6 модулей по выбору. И содержание всех модулей группируется вокруг 3 базовых национальных ценностей. Это отечество, это семья и это отечественная культурная традиция. И она реализуется в 5 модулях, которые мы изучаем в рамках этой предметной области. На этих базовых ценностях родина, семья и традиция и осуществляется воспитание детей в рамках этих предметных областей. Таким образом, мы имеем, конечно же, не вероучительный, а культурологический характер содержания этих модулей. И культура у нас одна – это культура нашего многонационального народа России. А содержание модулей – основа православной культуры, основа исламской культуры, основа буддийской культуры, основа иудейской культуры – они отражают уже специфику культуры каждого народа. И, конечно же, не ориентировано это содержание на решение каких-либо миссионерских задач, а оно представляет собой передачу традиций, знаний об исторических и культурологических основах народов, носителей традиционных религий России. Содержание этих предметных областей обращено к душе ребенка. Без души нет, без работы над душой ребенка нет воспитания и развития. Душа человеческая трехчастна, как и устроение самого человека. Человек имеет тело, душу, дух. Душа – это разум, это логос, это чувство и воля. Все части души необходимо призывать к деятельности. Только в этом случае состоится духовно-нравственное воспитание. Таким аспектом, как культурологический аспект культурных явлений, являются изучение таких культурных явлений, как литературные тексты, исторические события, произведения искусства, кино, народного творчества, быта, обычаев народов, языковых явлений, содержащих духовно-нравственный элемент. И его вычленение и работа с этим контекстом, она наполняется как раз вот этим смысловым духовно-нравственным содержанием. В концепции духовно-нравственного развития и воспитания понятие духовно-нравственное развитие определяется как осуществляемое в процессе социализации последовательное расширение и укрепление ценностно-смысловой сферы личности, формирование способности человека оценивать и сознательно выстраивать на основе традиционных моральных норм и нравственных идеалов отношение к себе, к другим людям, обществу, государству, отечеству, миру и миру в целом. Вот здесь на слайде показана система, линейный принцип предметной области ОРКСЭ, ОДНКНР. Конечно же, сейчас у нас выстраивается эта система. Есть очень много детских садов, которые реализуют какие-то парциальные программы, которые отвечают требованиям духовно-нравственного воспитания. Это могут быть и основы православной культуры и этики, могут быть уроки милосердия и какие-то другие еще программы, например, такие как социокультурные истоки. Сама непосредственно предметная область ОРКСЭ, но в начальной школе мы тоже можем реализовывать пропедагогические курсы, такие как социокультурные истоки. Предметная область ОДНКНР, она реализуется у нас как продолжение модульной системы основы религиозной культуры светской этики, но также она может и через краеведческие предметы реализовываться. И, конечно же, вот здесь обращаем ваше внимание, что краеведение тоже может быть духовным. Духовное краеведение в Коми крае, таких исторических фактов и содержаний тоже мы имеем много. И, наконец, полное общее образование. Здесь есть и, возможно, такие предметные содержания, как основы нравственности, русская классическая философия, этика и психология семейной жизни.
Вот здесь как раз имеется представление о тех пропедевтических предметных областях, которые у нас имеются в наличии. И вот я уже говорила о социокультурных истоках авторов Комкина и Кузьмина. Есть такие тоже разработанные серии уроков, уроки милосердия, тамбовский опыт, дарите добро и этикет. Духовный потенциал областей, предметной области, конечно же, может вот в таком механизме реализовываться, и ведение этой предметной области позволяет всю систему нашей образовательную систему выстраивать вот благодаря как раз этой предметной области основы духовно-нравственной культуры народа в России. На уроках ОРКСы ставятся задачи формирования личностной культуры. И здесь в основе их вот такие ценности, которые мы уже упоминали. Социальной культуры, семейной культуры. Ну, а технология работы с ценностными ориентациями – это уже будет отдельная тема. И я хочу напомнить вам о том, что действительно у нас будет серия семинаров, которые посвящены проблемам реализации этих предметных областей. И следующий семинар как раз будет более таким узким в плане реализации именно темы духовно-нравственное воспитание. И здесь вот в духовно-нравственном воспитании мы тоже приглашаем федерального эксперта, автора учебников по православной культуре Ольгу Леонидовну Янушкиавичине. Она нам расскажет о том, какие уже есть, значит, разработанные, и не только разработанные, но и вышедшие уже в систему учебников, линейка учебников по основам православной культуры с 5 по 7 класс. То есть 4, 5, 6, 7 класс, пожалуйста, уже есть учебники. Есть учебники Студеникина, 5, 6 класс пока только еще есть, которые мы, конечно же, тоже рекомендуем для работы над духовно-нравственным воспитанием наших обучающихся. Таким образом, духовно-нравственный потенциал образовательной области ОРКСЭ УДНКНР имеет большое значение, и использование тех содержаний, которые есть сейчас в системе линейки учебников, которые вот я сейчас вам показала, и которые действительно имеют такой приоритет в воспитательной деятельности школ, мы вам рекомендуем. Ну, а сейчас, я думаю, что мы передадим слово Ольге Владимировне. Ольга Владимировна, как методолог, как тоже человек, который имеет большую практику в православном воспитании, сможет нам показать, какие же проблемы методологические и содержательные мы должны иметь в виду, преподавая эти курсы. Ольга Владимировна, вам слово. Я на связи, да, пожалуйста. Где-то моя презентация, я вот не знаю. Сейчас, да, мы подключим вашу презентацию. Да. Я просто не заметила ее. Нет, это в другой. Вот. А, вот это, да? Так, хорошо. Меня слышно, да, коллеги? Коллеги, меня слышно нормально, да? Да, слышно, отлично. Слышно вас. Отлично. Ну все, я тогда вас всех приветствую. Очень рада, так сказать, вас всех видеть, слышать, созерцать, как говорится, в таком вот режиме, даже связанном не с нами, а с той ситуацией, в которой мы все оказались. Но я думаю, мы найдем, так сказать, с вами выход и здесь. Вот. Значит, предыдущие докладчики сказали очень интересные мысли. Я бы хотела от них, оттолкнувшись, начать, так сказать, с вами беседу вот на обозначенную на слайде тему. А мысли такие, что, во-первых, действительно, эти предметы предусматривают личностное развитие ребенка. Но давайте зададимся вопросом, как мы можем развивать личность ребенка, если мы сами не знаем, куда мы с вами развиваемся. То есть дело в том, что учитель может дать ребенку только то, что у него есть, только то, что он имеет. И поэтому от того, какая у нас с вами
подготовка, методологическая подготовка, то есть проблема нашего нравственного и духовного выбора, вот то мы, собственно говоря, и несем, так сказать, с вами детям. И еще хотела бы я обратить внимание, да, конечно, национальный воспитательный диалог предусматривает укорененность в многонациональных традициях русского народа, но одновременно укоренить во всех традициях невозможно, потому она и традиция, что, так сказать, традиция какая-то, так сказать, она одна, и в ней происходит укоренение. Другое дело, что эти традиции, они не противоречат у нас друг другу, у нас действительно страна многонациональная, и действительно имеет богатый опыт такой вот, так сказать, дружбы, взаимопомощи, многонационального сотрудничества, но укореняться все-таки человек может в чем-то, так сказать, своем, то, что является традицией его народа. Вот на это мы с вами обратим внимание, а дальше поговорим, так сказать, вот о тех проблемах наших с вами методологических, которые, так сказать, имеют место быть. Итак, когда-то уже давно, значит, Владимир Владимирович Путин, когда этот предмет только-только вводился, значит, он вот в беседе с представителями традиционных конфессий России вот такие вот интересные слова сказал. Вы их видите сейчас на экране, и красным выделено то, что я бы особенно хотела подчеркнуть. Важно, чтобы этот предмет в будущем не превратился в формальный ликбез. Вот, у нас с вами задача так и стоит. Это не ликбез, это предметы, целая серия уже, линейка, так сказать, предметов, которые должны воспитывать в человеке нравственность, должны воспитывать в маленьком, так сказать, человеке, в более взрослом, так сказать, ребенке, должны воспитывать традиционные нравственные ценности. И это, так сказать, естественно, очень важное дело. Ну, собственно, наша с вами задача очень простая на самом деле, известная, так сказать, роман «Над пропастью воржи», значит, автор говорил так, что мое дело ловить ребятишек, чтобы они не сорвались в пропасть, понимаешь? Они играют и не видят, куда бегут. И тут я подбегаю, ловлю их, чтобы они не сорвались. Вот и вся моя работа. Это наша с вами работа учителя. Но, собственно говоря, мы сами должны видеть эту пропасть, да? Потому что мы сами должны видеть, что они бегут в эту пропасть. Если мы сами считаем, что это не пропасть, а это есть некая альтернатива нашего существования, вполне нормальная, ну тогда мы ничего не сможем им помочь. Вот для этого и обращаемся как раз к методологии этого предмета. Что такое методология? Методология – это вот с греческого путь вслед за чем-либо, учение о методах познания мира. Значит, если в прикладном смысле, то это система, некий комплекс исходных принципов, подходов к организации построения, так сказать, предмета. А в методологии существуют разные обобщающие уровни. Ой, ребята, я не туда, я извиняюсь. Сейчас я не ту кнопочку нажала. Я научусь. Так, методологии разные, так сказать, уровни. Высший уровень обычно связывают с философией. И есть даже такое понятие философия образования. Что, собственно, лежит, какая философская концепция лежит в целом в системе образования того или иного государства. И забегая вперед, скажу, что в системе философии образования любого государства лежит педагогическая система, национальная педагогическая система, которая является традиционной. И вот эта вот философия образования, она раскрывает наиболее общие законы и закономерности. Закономерности бытия, развития, окружающего природного социального мира, духовной сферы. Методы на философском уровне имеют мировоззренческую направленность. И вот здесь как раз-таки от этих курсов и перед ними как раз и поставлена задача о том, что они должны воспитывать у наших детей именно мировоззренческие ценности, именно мировоззренческий концепт их деятельности, потому что именно мировоззрение лежит в основе действий и поступков человека. Все нравственные нормы, они связаны с мировоззрением. И в каждое мировоззрение, оно предполагает различные нравственные нормы. И следует обратить внимание, что именно от мировоззрения учителя зависит его подход к объяснению явлений окружающего мира. Ведь, понимаете, как бы мы с вами не скрывали то, во что мы с вами верим, это все равно проявится, потому что в процессе нашей с вами воспитательной работы мы вводим детей в тот мир, который исповедуем сами. Хотим мы того или не хотим. А вот главный методологический вопрос педагогики – это вопрос о природе человека. Ведь нас еще знаменитый Константин Митчушинский, знаменитый наш русский педагог, когда-то написал о том, что если педагогика хочет воспитать человека во всех отношениях, то она должна прежде всего его также и узнать во всех отношениях.
И вот вопрос, а кто есть человек как субъект воспитания? Вот этот ребенок, этот наш Вася, так сказать, кто он есть как человек? Антропологические представления как раз они и определяют направление, содержание, средства и подходы к воспитанию. Потому что если в основе антропологического представления лежит представление о том, что человек – это высокоорганизованное животное, то есть некая обезьяна, которая непонятным образом, так сказать, произошла в процессе эволюции, вот это некое высокоорганизованное животное, то педагогические методы, они будут подобны дрессировке. Если человек – это сложно организованная машина, то его воспитание будет напоминать, так сказать, программирование. Если основным фактором формирования личности является влияние социума, и мы говорим о том, что именно от социума зависит, так сказать, содержание личностного наполнения, так сказать, его ценности и так далее, то педагогическая вся методология будет ориентироваться на внешнее воздействие. А если вот, как утверждает религиозная культура, человек – это высшее творение, то и воспитание должно быть организовано таким образом, чтобы помочь ребенку сформировать в себе ту личность, которая была задумана Богом о нем. То есть воспитание должно быть организовано в соответствии с замыслом Бога о человеке. Это очень важные принципиальные вопросы, которые мы должны сами для себя, так сказать, решить. Как мы относимся к тому, кого мы воспитываем? Кто он есть как субъект воспитания? Значит, в данном выступлении выделяем мы только 3 методологические проблемы, потому что время ограничено, и вообще в целом они достаточно сложны, каждая из этих 3. Значит, 3 проблемы. Природа человека, и в зависимости от этого, как эту задачу решают эти модули наши, нравственный идеал, какой каждый из них предлагает человеку, и сущность духовно-нравственного воспитания, что заложено в этих модулях в каждом из них. Значит, все эти 3 методологические проблемы, они между собой связаны. Но мы их разделяем просто чисто дидактически, чтобы как-то можно понять одно и другое, так сказать, отделить. Итак, значит, проблема первая. Природа человека как субъекта воспитания. Я уже про это, так сказать, вам сказала, что зависит от того, кто, так сказать, как мы относимся к этому человеку. Существует 3 группы подходов. Во-первых, первый подход признает, что человек относительно самодостаточен. То есть он сам знает, что ему нужно, он сам понимает, в чем смысл и ценность, так сказать, жизни состоит, он, так сказать, знает, как построить свою жизнь, ему никто не нужен, никакие высшие авторитеты, никакие высшие ценности. Это безрелигиозный подход, это секулярный подход, безрелигиозный. Есть второй подход, чисто религиозный, который говорит о том, что человек так или иначе зависит от высшей силы. Называют ее по-разному в разных религиозных культурах. Но так или иначе, это сила, которая вне человека и выше него. Которая, собственно говоря, в той или иной степени направляет, управляет, диктует, предлагает и так далее. Так сказать, разные, так сказать, варианты для выбора, чтобы он мог, так сказать, действовать. Это религиозный подход. И, наконец, третий подход, который сомневается, значит, в обеих ответах, то есть исходит из принципа агностицизма. То есть это что значит? Это значит, что мир непознаваем, и все, что мы можем знать о мире, это только то, что мы лично можем, так сказать, знать. Мы не можем познать всего. А раз мы не можем познать всего, значит, мы не знаем, есть ли Бог или нет ли Бога. И следует ли действовать по его законам или нет. Значит, достаточно ли будет только лишь, так сказать, внешнего воздействия или нет, мы не понимаем. Это вот некий, так сказать, такой агностистический вариант. И что очень важно, и это вот, так сказать, принципиально тоже важный вопрос, и он обращен и к нам, и к тому же самому ребенку, о котором мы сейчас говорим. Выбор самого ответа, кто я есть, может только сам человек произвести, потому что мы за него этот вопрос решить не можем. При этом важно, чтобы выбор ответа зависел от самого человека. В этом состоит именно то, что мы называем самоопределением. Человек должен самоопределиться, кто он есть. И в зависимости от того,
как он ответит на этот вопрос, и строится, так сказать, работа, так сказать, с этим человеком. И человек верит в правильность своего ответа. Вот у меня в педагогическом опыте, я работаю, правда, со студентами, у меня первый и второй курс. Вот представьте себе, на первом курсе я читаю, так сказать, там религоведение, и вот задаю детям, так сказать, вопрос на первом же занятии. Говорю, что, знаете, у меня большая проблема, я не знаю, как с вами построить работу, потому что я не знаю, кто вы есть, за кого вы себя почитаете. Мне бы очень интересно было бы узнать, как вы считаете, вы кто? Высокоразвитые обезьяны или все-таки, так сказать, что-то у вас есть такого от Бога, вот что-то есть такое, что какая-то искорка, что вы хотели бы в себе раскрыть, развить и так далее. Поднимите руку, кто считает себя обезьяной. Вы знаете, никто никогда не поднял руку. А значит, все чувствуют и думают о себе, что они не просто высокоразвитые животные, что в каждом человеке заложено некий больший потенциал, так сказать, то, чего отличает его от этого животного. Один единственный раз за много, так сказать, лет моей работы, один мальчик, которого я узнала, потом звали Алексей, сказал, что я считаю. Я говорю, хорошо, в таком случае я тебя буду дрессировать. А со всеми остальными я буду проводить творческие занятия. И дальше у нас началась система такая, что я задавала ему вопросы, какие-то там на дом, он готовил, отвечал. Сначала, знаете, было все, ну, как бы даже смешно ему самому, потому что сейчас, говорю, мы начнем с Алеши. Алеша у нас должен был выучить и доложить. Выучил, доложил. Алеша, получи конфетку. Вот тебе благодарность, так сказать, за твою, так сказать, хорошую работу. На следующий раз 2 конфетки, так сказать. Потом Леша стал возмущаться и говорить мне лично, индивидуально. Говорит, ну что ты, вы знаете, я говорю, если ты конфеты не любишь, я могу принести яблоки или там баранки, что тебе больше нравится. Он говорит, нет, вы знаете, он говорит, я так не хочу. Я говорю, почему? Почему ты не хочешь дрессироваться, если ты считаешь себя обезьяной? Нет, вы знаете, я все-таки чувствую, так ребятам интересно, они вот занимаются совсем по другой методике. Я говорю, правильно, потому что я не считаю их таковыми, и они себя такими не считают. Вы знаете, я хотела бы тоже так же. То есть, понимаете, это такой был чистый эксперимент проведен, ну, взрослые люди, им по 17-18 лет. Так что от человека. И мы должны сами себе сейчас задать этот вопрос. Кто мы-то с вами сами есть, так сказать? Что в нас-то есть? Что мы можем с вами дать? Вот и при этом совершенно разные модули предлагают возможность формирования разных типов мировоззрения. 4 модуля условно назовем, абсолютно условно, назовем конфессиональными. Это не есть в полном смысле слова конфессиональное образование, потому что там нет религиозной практики, и курс носит культурологический характер, о нем я ниже поговорим с вами, что это такое. Ну, условно называем конфессиональными. Основа православной культуры, исламской, буддийской, иудейской. Да? И есть один модуль под названием так называемые основы светской этики, и, значит, и еще один модуль, объединяющий основы мировых религий. Основы светской, значит, 4 модуля, значит, раскрывают некую религиозную картину мира, значит, каждую характерную для этих конфессий, и в соответствии с этой картиной мира строятся и взаимоотношения человека и Бога, и его культура, и нравственные ценности, и нравственные традиции. Основы светской этики подразумевают, хотят выстроить модель, в которой нет места Богу, и в которой человек самодостаточное существо. И поэтому, если вы внимательно почитаете в этом учебнике, то идеалом для подражания, значит, предлагаются кто? Родители, учителя, космонавты, пожарники, летчики и так далее. Подражая им, человек учится быть добродетельным. Простите меня, это перечень профессий. И очень хорошо, что если среди, так сказать, если родители являются тем нравственным идеалом, который может служить таким примером. Но я думаю, что это далеко не так, к сожалению, в нашей жизни. Что касается основ мировых религиозных культур, то они вообще не формируют никакого цельного мировоззрения, потому что они дают лишь общую сведения, некий набор, так сказать, сведений об истории и культуре ряда религий. Так вот, какой тип мировоззрения учащихся будет формировать учитель? Любой человек может дать другому только то, что у него есть. Поэтому и учитель отдает ребенку то, чем владеет сам. Даже если педагог избегает прямого ответа на вопрос, во что он верит, его вера все равно проявляется в поступках, в делах, в мыслях, в реакции на происходившие события. И поэтому скрыть это совершенно невозможно. И здесь мы невольно сталкиваемся с проблемой, не столько методологической, сколько идеологической. Должен ли учитель, преподающий один из конфессиональных модулей,
быть воцерковленным. То есть, значит, должен он быть практикующим, православным, мусульманином, буддистом, иудеем. В глазах администрации и родителей воцерковленный учитель, ну так условно говоря, воцерковленный, потому что про мусульманина мы так сказать не можем, но я уже сказала, что тот, кто практикующий, да, приобретает характер некой опасности для реализации задач курса, потому что опасаются некой его миссионерской позиции, некого его, так сказать, попытки перетянуть на свою сторону, так сказать, учащегося. А в документах ясно и четко сказано о том, что предмет носит, или предметная область носит светский и культурологический характер. Но эти опасения в значительной степени надуманы, хотя в определенной степени и не безоснованы. В чем же они не безоснованы? Попробуем разобраться. Сама постановка вопросов выглядит надуманно и странно. Предмет ОРГЦ, так же как и предметная область, вся вот ОДНКР, это все как бы единым идет пакетом, не только дает некую сумму знаний на тему, в какого бога верят православные христиане, мусульмане, буддисты, иудеи, но или во что верят те, кто не верит ни в какого бога. Светская этика, она не предлагает же божественный вариант. В кого они тогда верят? Вот. Сумма сведений о том, значит, но и призвана нравственно воспитывать. Это что значит? Это значит, что неважно для учащихся, нет никакого, нет, скажем так, сумма сведений о том, в каком году, по проекту какого архитектора, в честь какого исторического события, в каком архитектурном стиле был построен храм напротив дома, не имеет никакого значения, если в доме самом ничего не меняется. Вот этот курс призван к тому, чтобы в доме поменялось, понимаете, чтобы в доме была нравственная атмосфера, чтобы в доме, так сказать, было добро, значит, милосердие, сострадание к ближнему, чтобы в доме были те высокие добродетельные качества, которые, так сказать, и отличают, в общем-то, человека духовного от человека недуховного. Но ни учитель, ни родитель, они не смогут воспитывать ребенка в тех ценностях, в которые они сами не верят. Иначе это двуличие и фальшь, которые дети-то очень хорошо различают. Любые разговоры, например, учителя о вреде курения ни к чему доброму не приведут, если сам учитель является приверженцем этой привычки. Странно спрашивать учителя истории, верит ли он в то, о чем он говорит. Любимыми для детей становятся именно те предметы, которых учитель преподает с любовью. Это действительно является очевидной истиной. Поэтому преподаватель любого модуля ОРГЦ в идеале должен любить то, о чем он говорит детям. Но, что интересно, обычно всегда любят то, что хорошо знают. Чего не знают, ну, как-то обычно сторонятся или, по крайней мере, пытаются узнать. Любовь наступает позже, когда, так сказать, происходит узнавание, когда признают признание, так сказать. А поверхностные знания порождают начетничество, некое механическое, некритическое усвоение, а также искажают понимание сущности явлений. Какая здесь опасность для нашего курса ОРГЦ и ОДНКР? Преподавание, например, основ православной традиции не с позиций евангельских или святоотеческих, а с тех позиций, которые представляются самому учителю. И отсюда вокруг всего этого мифы о православии. Некое обрядоверие, оккультизм, магизм, иные явления, которые не имеют ничего общего с православной культурой. И в этом смысле, конечно, есть определенная опасность. При отсутствии глубоких знаний содержания предмета, его базовых фундаментальных понятий, внутренней логики, свое понимание, например, православия, ислама или буддизма, оно, например, крайне опасно для решения воспитательных задач. Поэтому, конечно, и не безосновательное опасение в обозначенном выше вопросе, должен ли учитель конфессионального модуля быть воцерковленным. Неглубокое знание предмета приводит к искажению его сути. Однако нет нормативных документов, которые обязывают учителя быть верующим человеком. Кстати, и нет документов, которые запрещают верующему учителю преподавать данный предмет. Проблема именно в педагогическом мастерстве. Насколько учитель свою искреннюю веру в Бога сможет передать детям, не используя механизмов духовной практики, а используя только механизм любви.
только механизм от сердца к сердцу, когда знание, так сказать, и понимание, так сказать, идет именно на таком вот уровне, на уровне, так сказать, духовного восприятия. В принципе, это, конечно, возможно. Для этого надо просто любить то, что мы преподаем. Второй вопрос, который мы сегодня с вами поднимем, это ориентация на нравственный идеал. Это тоже очень важный, так сказать, момент, который заложен именно в этих модулях. Почему? Потому что без идеала нет воспитания. Значит, современные философские, психологическо-педагогические исследования подчеркивают важность усвоения моральных норм и принципов, как безусловных категорических императивов. Что это значит? То есть нравственные нормы, они безусловны. То есть добро – это есть добро. И оно не может быть сегодня добром, а завтра злом. Или оно не может быть чуть-чуть добром. Вот что значит категорический императив. Это значит абсолютная ценность, понимаете, этого добра. Или там, допустим, зла того же, или там милосердие, создание всех нравственных качеств. Таким образом, только в таком случае ребенок может стать нравственной личностью, если он понимает, что добро – это действительно есть добро, а не то, что он сегодня сделал, а завтра он, так сказать, будет делать совсем другое. Главный нравственный выбор любого человека как раз и заключается в вопросе о добре и зле. То есть в выборе полезного или вредного для собственного духовного здоровья жизненного пути. При этом нравственная ответственность, что очень важно, и его выбор строго индивидуально. Вот я приведу здесь такой вот пример. Конечно, мы все хотим, чтобы наши дети были нравственно здоровыми. И в этой связи, например, всегда им говорим, не пей из лужицы, с копытца, так сказать, вот оставленного, да, известно каким персонажем, не пей, козленочком станешь. И учитель истории, у нас создана в школе система с вами, да, система духовно-нравственного воспитания. У нас с вами, так сказать, заложены определенные традиции. И на каждом уроке каждый преподаватель старается эти истины донести. Представить себе такую идеальную картину. И вот учитель истории рассказывает о том, как были те, кто в истории выпили когда-то из этого копытца, и были те, которые не выпили, и как они вместе боролись на том же Чудском озере или Куликовом поле. И на том и на сём рассказывают, как это было. Дальше, значит, учитель литературы, особенно классической русской, будет рассказывать о том, как, значит, были герои, которые, значит, вот выпили и выплюнули, или выплюнули 2 раза, или только понюхали, и какие они испытывали духовные страдания, и что при этом с ними было. Учитель химии будет рассказывать о том, из каких, так сказать, из какого состава состоит эта самая жидкость, которую не только пить, но и нюхать невозможно. Учитель физкультуры будет учить прыгать с шестом и без шеста через эту лужу, чтобы, так сказать, ее точно уже перепрыгнуть. Учитель, там, я не знаю, другой математики будет рассказывать о длине, ширине, высоте и глубине и так далее, так сказать, этого вот объема всего. Много что будет. Завхоз на всякий случай забьет лужу досками, потому что будет виноват все равно он, потому что, так сказать, лужа будет на пороге, так сказать, школы. Так и что? У нашего условного Васи нету возможности выпить из этой лужи? Конечно, есть. Почему? Потому что идеал, который мы ему постоянно говорим, о котором мы ему пытаемся внушить, он у него не стал личностным. Он у него не стал, как психологи говорят, интернированным. То есть он не принял у него личностный характер, этот идеал. Он для него стал сам по себе отдельным звуком. И поэтому ответственность за личный выбор он несет сам. А нам-то что делать? Мы ему тут старались, мы ему все говорили дружно, что это нельзя, что это плохо, что это... А он выпил и стал козлом. Как нам быть? А вот тут-то как раз-таки нам-то понятно, что делать. Нам надо просто любить этого Васю, продолжать его любить и верить в то, что мы ему поможем избавиться, так сказать, от этого своего, так сказать, чуждого ему, так сказать, нароста. Вот в чем задача, понимаете? Потому что нравственная ответственность за выбор идеала, за выбор того или иного поступка всегда строго индивидуально. Ну, то же самое ведь и к нам относится. Мы тут экстраполируем это все на Васю, но однако же мы и сами несем ответственность за наш нравственный выбор. Это само собой очевидно. Так вот, для любой этической системы
краеугольным понятием как раз является представление о нравственном идеале, то есть о нравственном совершенстве и высшем моральном образце. Кого мы положим в виде этого образца, кого мы будем тут, так сказать, принимать. Вопрос понимания нравственного идеала является сердцевиной основания всякой воспитательной системы. Поэтому не случайно ругаемая сейчас всеми советская школа, она этот идеал имела. Да, этот идеал был не божественный, этот идеал был чисто человеческий, но, по крайней мере, вся система на него работала. Сейчас мне скажите, на какой идеал работает эта наша система? Это большой вопрос. И я понимаю, что, так сказать, это очень сложный ответ на самом, так сказать, деле. Но, тем не менее, мы-то с вами воспитатели. Мы не можем жить без педагогического идеала. Почему? Потому что педагогическая значимость идеала велика. Это и цель воспитания, и средства воспитания, и критерий воспитанности личности, и основной мотив самовоспитания, и необходимый регулятор поведения, и источник всей активности, познавательной, трудовой, эмоциональной. Обязательно идеал должен быть в воспитании. Но, так сказать, тут возникает, естественно, вопрос. Значит, в советской литературе, как я вам уже сказала, советского периода, этот идеал был всегда. В этом, собственно, отличие было от той системы, в которой мы сейчас с вами, так сказать, живем. Ну, во-первых, этот идеал был сугубо человеческим, а не божественным. Ну, потому что Бога отменили, как известно, это опиум для народа, так сказать, был, и опиум изъяли, и поэтому, соответственно, идеал должен быть не божественным, а человеческим. Но, значит, проблема в другом. Значит, отсюда, конечно, были многочисленные образы положительных героев, как реальных, так и вымышленных. Но вопрос, как псалмопевец Давид говорит, всяк человек ложь. Мы прекрасно с вами знаем, что в каждом человеке есть куча и достоинств, и недостатков. Так как же быть с идеалом? Идеал-то должен быть абсолютно ценностным. В таком случае человеческие, так сказать, качества просто препарировались, гипертрофировались достоинства, и, значит, недостатки затушевывались, а достоинства мифологизировались и гипертрофировались. То есть это что значит? Нам всегда говорили, что вот этот человек является абсолютно идеальным, в нем нет никакого, так сказать, никаких недостатков, он и с тем хорош, и так хорош, и с какой стороны к нему не подойти, он все хорош. Вот. И, наконец, во-вторых, мы ничего не знали, никакой правды, каким он был реальный человек. И, во-вторых, утверждала, что идеал должен быть обязательно достижимым. Ну, раз он человеческий, то, конечно, он, естественно, достижим. Но ведь, понимаете, проблема-то в том, что достижимый идеал нуждается в замене. Кем заменить тот идеал, который будет достигнут? Это знак вопроса, и причем риторический. Курс ОРКС также очень методологически противоречив с точки зрения воспитательного идеала, так как представление о нравственном идеале, то есть об образце для подражания, в религиозной и в нерелигиозной этике диаметрально противоположны. Поэтому и выборы различные. Так вот вопрос, какой из них, из этих идеалов, отвечает больше социальному заказу, который обозначен в федеральном образовательном стандарте, то есть и концепция, которая сегодня уже упоминалась, воспитанию высоконравственной личности, патриота, гражданина нашего Отечества. Какой идеал здесь больше соответствует? Давайте рассмотрим. Любая конфессиональная нравственная система, будь то православная, исламская, буддийская, иудейская, она всегда указывает на абсолютный характер нравственного идеала. Внеконфессиональная всегда говорит о том, что значит, каждый человек лично для себя сам определяет за образец. И поэтому не случайно в учебнике о светской этике я уже фразу сегодня вам привозила, почти что наизусть и дословно, о том, что идеалом для подражания должны быть родители, учителя и дальше перечень профессий. Артисты, космонавты и так далее. Но вы меня простите, какие у нас сейчас артисты, какие космонавты. У нас даже родители не могут быть до конца идеалами. У меня 50% детей, моих взрослых студентов, да, первого курса, они говорят о том, что, я опрос проводила, о том, что семья их родителей не может быть для них подражанием. Понимаете, то есть семья родителей не есть тот идеал, которым они должны строиться в своих семейных отношениях.
Ну, учитель, если мы с вами будем таким идеалом, ну, так это будет замечательно. Но я думаю, что каждый из нас в себе видит свои недостатки. Посему, так сказать, большая, так сказать, с этим проблема. Что же, так сказать, делать, так сказать. Вот. Значит, и тогда этот учебник по светской этике предлагает такие идеалы. В конце, там, во второй части этого учебника, во второй половине учебника говорится о том, что в мальчиках мы должны воспитывать рыцарей, а в девочках мы должны воспитывать леди. Простите меня, каких рыцарей? А вот рыцари, у которых честь, достоинство, это... Я никак не пойму. Это те рыцари, с которыми Александр Невский на Чудском озере, что ли, боролся? Это нам предлагается такой некий западный вариант этого, так сказать, некого рыцарства? А леди? Почему леди? А откуда такое в нашем, так сказать, народе эти леди? Откуда они взялись? У нас что? У нас были леди, пожалуйста. Взять хотя бы, так сказать, значит, нашу, например, так сказать, священномученицу, значит, основательницу Марфа-Валийской обители, святую Елизавету. Да, пожалуйста. Вот, она уж леди из царского дома. Но, понимаете ли, признать ее за такой идеал, это значит, надо признать, так сказать, крах безрелигиозной нравственной системы. Вот в чем проблема. И поэтому, так сказать, выдумываются такие чуждые для нас, для нашей педагогической системы, для нашей педагогической традиции некие, так сказать, образцы. Если мы говорим о том, что внеконфессиональная этика говорит о том, что каждый человек лично для себя определяет этот идеал, в таком случае нету нравственного закона единого, и каждый сам себе законодатель. Как регулировать в таком случае, значит, такое общество законодателей? Но только внешним законом. Только внешним законом. Значит, но здесь наблюдается раз противоречий. Во-первых, я не против правовых отношений, вы меня правильно поймите, я за. Я выступаю только с позиции каких? О том, что правовые отношения недостаточны для урегулировки для воспитания нравственных ценностей. Это лишь та внешняя узда, которая держит человека в каких-то рамках, но это не есть воспитание его внутреннего мира и его, так сказать, нравственных начал. Во-первых, почему? Потому что правовые нормы не решают нравственных проблем. Любая правовая норма, она основана не основана на нравственных ценностях, она основана на ценностях, так сказать, юридических, которые порой урегулируют просто отношения, внешние отношения между субъектами. Во-вторых, очень важное второе положение. Значит, соблазн двойной морали. Если никто не видит, то закон может быть нарушен. Вот смотрите, мы воспитываем нашего условного Васю в духе, так сказать, помощи и милосердия, но не ставим во главу угла религиозный нравственный идеал, абсолютно. Мы говорим о том, что есть некие, там, условно говоря, рыцари там, или леди, или кто-то там еще, которые, так сказать, у нас этим занимались. Да, наш Вася знает о том, что переходить улицу нужно на красный свет светофора. Более того, простите, на зеленый свет светофора. Более того, мы даже говорим, что бабушку, которая подслеповатая, с сумочкой вот идет, с продукта несет из магазина, ты попробуй, помоги ей перейти, так сказать, на зеленый свет светофора. Он помогает. Но если кто при этом не видит, у бабушки и кошелек может пропасть из сумочки совершенно запросто, потому что у него этот идеал может быть и интернирован. Человек, у которого есть ценности абсолютные, он никогда этого не сделает, потому что он знает прекрасно, что если даже никто не видит, то его видит Бог. И видит его собственная совесть. И поэтому, так сказать, совесть, как весть от Бога. Поэтому на самом деле, так сказать, он никогда не будет. И, наконец, в-третьих, внеконфессиональная этика определяет источник нравственного идеала в сознании индивида. То есть, а в сознании у меня сегодня таково, завтра другое. Значит, некие стихийное происхождение. Мне сегодня нравится одно, завтра другое. В зависимости от ситуации и от, так сказать, разного рода, так сказать, обстоятельств. Я даже читала однажды диссертацию такую, кандидатскую по педагогике, да, воспитание чувства совести у старшеклассников на основе каких-то там примеров. Дорогие мои, получается, что совесть – это чувство. А что такое чувство? Чувство – это лобильная категория, она меняется, эта категория. Сегодня, так сказать, большое, маленькое, там, не знаю, там, хорошее, плохое. Так и что, и совесть у меня сегодня тоже туда-сюда, так сказать, варьирует. Вот такая, так сказать, у нас ныне картина.
Так, безрелигиозная этика фактически соответствует философской мировоззренческой концепции релятивизма. Мы сейчас живем с вами в этот век, век релятивизма. Если наши бабушки жили в эпоху воинствующего атеизма, если нам, старшему поколению, пришлось жить в эпоху научного атеизма, когда с научных позиций пытались доказать, что Бога нет, то наше поколение сейчас, вот теперешнее, живет в эпоху релятивизма. Это что значит? Это значит учение об отсутствии единой истины, которая одинакова для всех, и существует много истин, которые удобны, полезны, убедительны для одних лиц, но неприемлемы для других. Релятивизм утверждает, что никакие нравственные законы не существуют объективно, потому что ни одно нравственное суждение нельзя признать ни истинным, ни ложным, потому что каждый человек сам придерживается тех принципов, которые ему предпочтительней. И любая точка зрения морали одинаково оправдана. Провозглашая принцип безусловной терпимости в морали и относительность различия между добром и злом, сторонники релятивизма фактически оправдывают всякое зло и уничтожают все нравственные мерила и подчеркивают условность и ситуативность моральных норм. Это как? Ну, на пальцах, так сказать, просто это выглядит следующим образом. Я буду добрым там, где мне это удобно, и я буду недобрым там, где я с этого что-то не имею. Хотя бы даже так, да? Вот. Значит, сегодня я делаю это и считаю это правильным, а завтра я делаю другое и считаю это хорошо. И так далее, так сказать. Вот. Ситуативность этих, так сказать, норм. Релятивизм, сейчас, минуточку, так. Релятивистский подход не решает задач духовно-нравственного воспитания, подменяя само понятие духовности. Поэтому для светской этики, мною упомянутой не раз, хотя, честно говоря, в философии нет понятия светской этики. Светская этика, она всегда конкретна. Есть этика Канта, есть этика Гегеля, есть этика, может быть, кого-то, того же Ленина, так сказать, и кого-то еще. Этика либо она конфессиональна, либо она внеконфессиональна, но она всегда конкретно. Так вот, релятивистский подход, он подменяет само понятие духовности, потому что для него это образованность, культурность, интеллект и начитанность. И вот именно на этих принципах построен модуль основы светской этики, так называемый, да? Вот. В отличие от безрелигиозной конфессиональной этики, любая православная, исламская, буддийская, иудейская, она всегда имеет абсолютно нравственный идеал, который существует вне человека. В православной культуре нравственный идеал обладает абсолютной ценностью и абсолютной святостью, потому что Иисус Христос явил миру совершенного Бога и совершенного человека. И вот как раз самоопределение человека по отношению к нему, к Иисусу Христу как Богу и как человеку, и есть внутреннее признание или отрицание высшей ценности православной культуры. Ну вот мы уже сегодня с вами говорили о том, что знание моральных норм лишь предпосылка нравственного поведения, критерий оценки поступков. Идеал становится нравственным эталоном, по которому формируется позитивная программа самовоспитания, если он внутренне принимается, интернируется, то есть приобретает личностно значимый смысл. Поэтому одна из главных воспитательных с вами задач – это формирование личностно значимых идеалов. Именно личностно значимые идеалы формируют нравственное сознание и поведение. Только наличие абсолютных вечных нравственных ценностей может сохранить нравственное здоровье человека. И именно этот выбор между абсолютным и относительным личностным идеалом предлагают сделать учителю для формирования предметных компетенций при реализации целей и задачи ОРКС и предметной области ОДНКР. То есть мы должны с вами лично выбрать, какой, собственно, идеал должен лежать в основе той системы, которую мы выстраиваем. Но нравственное сознание и нравственное поведение не есть результат приобретенных знаний. Вы понимаете, можно сколько угодно говорить ребенку: будь добр, и будь, так сказать, не будь злым, и мы все равно, так сказать, не будем иметь должного результата. Почему? Потому что нравственное сознание и нравственное поведение – это есть следствие духовно-нравственного возрастания личности, то есть это внутренняя работа самого человека.
Учитель не может научить ребенка тому, чего не владеет сам. И если он не знает, учитель, пути к этому духовному совершенствованию, то очень трудно передать детям этот опыт. Можно, например, сколько угодно читать учебники по столярному делу, но если учитель не взял в руки рубанок, то он никогда не станет столяром. Только пройдя вот этот путь, он может показать его детям, понимаете? Поэтому мы должны с вами сами для себя, так сказать, решить, собственно говоря, с кем мы. Какое у нас нравственное тело. И, наконец, проблема третья. Духовность сопряженная, то есть связанная с нравственностью. Все время говорится, что у нас духовное нравственное воспитание, духовное нравственное воспитание. Давайте разберемся таки, что таки это такое. Два вопроса, которые нас волнуют. Итак, что есть духовность и как она связана с нравственностью? И что мы формируем в процессе духовно-нравственного воспитания? Очевидно, что в процессе физического воспитания мы формируем совершенством тела. В процессе интеллектуального развития мы формируем мышление. В процессе эстетического образования и воспитания мы формируем образное восприятие мира и чувства. А что же мы формируем в процессе духовно-нравственного воспитания? При ответе на оба эти вопроса мы можем наблюдать два подхода, опять же, религиозный и безрелигиозный, то есть секулярный. Но оба они утверждают, что нравственное воспитание направлено на развитие нравственной сферы личности, то есть нравственного сознания, поведения, отношения к себе, к окружающему миру, однако указывают разные пути достижения этой цели. В процессе физического воспитания совершенствуется тело. В процессе интеллектуального совершенствуется мозг и мышление, и мыслительная деятельность. В процессе эстетического, как я уже сказала, образное восприятие мира и чувств. А что же формируется в процессе духовного воспитания? Ну, наверное, душа? Тогда закономерный вопрос. А что такое таки душа? Берем словари. И вот дух в словарях определяется как философское понятие о невещественном начале, производном от первичной материи. Значит, дух, по словарю Ожегова, в практическом плане воспитания отождествляется с психическими способностями, мышлением и сознанием. Все мы знаем прекрасно вот это выражение: в здоровом теле здоровый дух. То есть, согласно, так сказать, словарям секулярным, так сказать, дух – это некое производное, так сказать, от тела. В здоровом теле здоровый дух. Но что самое интересное, далее этого толковые словари не идут. И если мы с вами возьмем в них термин «духовный», то мы с вами увидим следующее определение. Либо это религиозное и церковное, либо это сверхъестественное и божественное. То есть все секулярные светские словари употребляют термин «духовный» не в терминах светской науки. То есть получается так, что дух в светском понимании есть, пусть даже искаженном понимании, но само понятие это есть, то духовного в секулярной науке нет. Но при этом у нас с вами что есть? У нас с вами есть наука, которая изучает душу, это психология, и есть даже практическая часть этой психологии, психиатрия, если кому вдруг стало плохо. Так вот вопрос. Противоречие между наличием понятия о духе, но отсутствием представления о духовном. Как это объяснить? Оно объяснимо. Оно объяснимо и связано с ограниченностью материализма, который признается секулярной наукой единственно верным основанием. То есть, что значит секулярная наука? Внецерковная, так сказать, наука, она признает материализм единственно верным основанием. Светская антропология говорит о том, что человек – это существо двухчастное. Он имеет тело и душу. Но душа – это не отдельная субстанция, а это есть свойство высокоорганизованной материи. При этом сознание – это либо синоним души, либо ее проявление. Все зависит от тех школ научных, которые, так сказать, исповедуют эту материалистическую доктрину. Для одних сознание – это синоним души, а для других – это проявление. Спор идет только об одном. Если душа – это свойство высокоорганизованной материи, то вопрос,
когда оно там появилось, это свойство. С самого начала, когда высокоорганизованная материя зародилась, или в процессе, так сказать, развития этой высокоорганизованной материи. Вот и все. И все психологические школы секулярные, они говорят только об этом. И этим они, только и этим они друг от друга отличаются. Юнг, Фрейд, Кант и так далее. Только этим. Поэтому что делает психология? Она изучает свойства сознания, то есть свойства материи высокоорганизованной. Что делает психиатрия? Психиатрия лечит. Каким образом? Различными методами. Она пытается менять качественные характеристики этой самой высокоорганизованной материи. Но ведь проблема заключается в том, что секулярная наука оказалась ограничена в своем представлении об этом. И еще в 70-е годы XIX века в ней появились понятия о неком подсознании, то есть то, чего не может быть объяснено с материалистических позиций. Это есть нечто такое, чего не осознается в материалистическом мире. Вот. А объяснить его в этих терминах невозможно. И подсознание, любое психологическое направление психологической науки предлагает принимать на веру, что в основе, так сказать, каких-то действий человека лежит некие условные подсознательные процессы. А что это такое, толком объяснить невозможно. Ладно, хорошо бы это было бы так. Мало ли сколько научных гипотез не существует в мире. Пожалуйста, пусть это будет одна из научных гипотез, что, о том, что душа – это и есть свойство материи. Пожалуйста, пусть это будет так. Но беда заключается в том, что материалистическое представление о двухчастной природе человека легло в основу философии и теории воспитания в нашей, так сказать, светской секулярной школе. Таким образом, для безрелигиозного подхода душа – это свойство высокоорганизованной материи, то есть функция тела. Для религиозного же это что? Это самостоятельная онтологическая реальность. Как уже сегодня Тамара Александровна сказала, душа – это отдельная субстанция, у нее есть ум, чувство и воля. И для каждой религиозной системы, будь то православие, ислам, буддизм, иудаизм, это есть то, что живет вечно. Другое дело, что по-разному. Буддизм особенно очень оригинален в этом вопросе, но что касается значит, христианства, православия, значит, ислама и иудаизма, то для них это вечная субстанция, которая, так сказать, живет после гибели тела, так сказать, и от того, как она будет жить вечно, это зависит от теперешнего, так сказать, выбора самого человека. И отсюда у нас интересная вещь. Если, значит, это функция тела, душа – это функция тела, как высокоорганизованной материи, то в таком случае духовный мир, который духовный, это есть художественная конструкция. То есть это есть достижение науки, вида искусства и так далее. Или все-таки, если это религиозная, так сказать, картина мира, то тогда это реальная, существующая, так сказать, действительность, только нам невидимая. И в таком случае, значит, для религиозного, так сказать, понятия это совершенно другие, так сказать, ценности. Поэтому для безрелигиозного понимания, то бишь так называемой светской этики, нет самого предмета духовного воспитания, души. Значит, в таком случае духовность, значит, сводится лишь к творческой деятельности человека. Изучаются разного рода достижения науки, видов искусства, разная, так сказать, красота созданных, так сказать, полотен, архитектурных зданий и так далее. Потому что, собственно говоря, нет предмета для воспитания. В этой связи безрелигиозная педагогика под духовным воспитанием понимает эстетическое. Знакомит детей с достижениями живописи, музыки, архитектуры и так далее. В таком случае, что такое нравственное воспитание? Это привитие уважения к внешнему закону, который принят в обществе. И мы возвращаемся опять с вами чуть ли не к началу нашей беседы о том, что двойная мораль и двойной стандарт. Если никто не видит, то закон этот может быть нарушен, потому что на самом деле идеал не интернирован. И закон не уважается, хотя он известен.
Религиозная же трактовка понятия духовность связана с Богом, который, собственно, и есть дух. Поэтому духовное воспитание – это воспитание души, всех ее трех частей, ум, чувство и воля, да, и духа как способности связываться с Богом. А на каком, простите меня, содержании, на каком материале может воспитываться душа? Ведь для формирования каждой части человека требуется оптимальное содержание и оптимальные материалы. Физическое воспитание, например, проходит с помощью соответствующих физических упражнений, снарядов, так сказать, действий и так далее. Интеллектуальное воспитание на основе научных знаний, математики, физики там, и так далее. Эстетическое с помощью искусства. А духовное? Очевидно, что духовное исключительно в пространстве духовной культуры. В этой связи ОРГСЭ и ДНКР должны остаться светскими и культурологическими. Поэтому духовное воспитание в светской школе, оно, конечно, ограничено. Ограничено использованием религиозной культуры без общения с Богом. То есть у нас нет религиозной практики, но, тем не менее, так сказать, что же может в этой связи сделать учитель? Учитель может сделать очень много на самом деле. Он может рассказать детям о том, как и почему христиане, мусульмане, буддисты, иудеи, формируют свою духовную сферу и воспитывают свой дух. Учитель может фактически проинформировать ребенка об этом, но заниматься его духовным воспитанием в той или иной религиозной традиции, сказать, он не может, потому что для этого нужна религиозная практика. Образно говоря, так сказать, он может ответить на вопрос, не какой храм строит, допустим, наш православный народ, какого архитектора, в каком году, в связи с каким событием, никакой. В какой архитектурной форме он его воздвигал, нет. А зачем он его строил? Что он там делал? Для каких целей он создавался? Вот ответить на эти вопросы. Образно говоря, он может подвести ребенка к ограде храма. Если он туда захочет войти, это дело его свободной воли и свободного выбора. Но быть готовым к тому, что ребенок захочет это сделать, мы должны. И если он потом вне школьных занятий, так сказать, где-то в частной беседе спросит, а как мне себя там вести, то есть не в смысле, так сказать, этикета, а в смысле, так сказать, духовной практики, то здесь мы должны ему тоже дать исчерпывающий ответ и помочь решить эту проблему. Существует ошибочное и антинаучное, прямо-таки скажем, мнение о том, что религиозные ценности принадлежат только церкви. Это не так. Они принадлежат церкви в такой же мере, как научные ценности принадлежат Академии наук. Однако же мы прекрасно понимаем, что научные достижения давно стали достоянием всего человечества. И мы с вами активно ими пользуемся. Даже сейчас, вот по этой связи, так сказать, мы пользуемся с вами именно научными достижениями. А вот о религиозных ценностях и их общечеловеческом значении после многих лет, десятилетий забвения стали говорить фактически недавно, может быть, порядка, не более чем 20 лет, так сказать, стали говорить об этом свободно и открыто. И, более того, интегрировать эти знания в систему школьного образования. В частности, в том числе в курсах ОРГСЭ и ДНКР, о коих мы с вами говорим, так сказать, сегодня. Вот далеко не полный перечень тех проблем, о которых, так сказать, я сегодня с вами хотела поговорить. Значит, как же это все преодолеть, так сказать? Вот сейчас у нас с вами открывается уникальная возможность самосовершенствоваться, обрести основы новой для себя области знаний, православной или для кого-то, может быть, исламской, буддийской, иудейской культуры. Это очень, так сказать, важно, потому что, значит, знание религиозной культуры – это новое для учителя предметное поле. И его освоение увлекательное, интересное и полезное занятие не только с точки зрения приобретения новых знаний, но и с точки зрения духовной пользы, как для себя, так и для наших детей. Путь самосовершенствования практически бесконечен. А вот новый курс должен быть уже сейчас введен в систему образования. Да? И в этих условиях трудно переоценить обмен опытом преподавания. И поэтому, значит, существуют разного рода, значит, порталы, значит, разного рода, так сказать, сведения. Там вот есть интернет-портал ОРГСРУ, очень интересный портал. Есть опыт, так сказать, других, так сказать, опыт
других. Есть прекрасный сайт, он, правда, не чисто педагогический, он в целом просветительский. «Вера и время», который ведет Петракова Татьяна Ивановна. Есть много других полезных ресурсов, и я думаю, что на ближайших семинарах вы об этом тоже будете рассуждать еще и говорить. И прощаюсь с вами, так сказать, свою лекцию завершая, готовы ответить на ваши вопросы, если таковые будут, так сказать, да. Вот, я вот эти вот 3 закономерности вам напоминаю, которые у нас действуют в педагогике. Хотим мы того с вами или не хотим? Во-первых, учитель может дать ребенку только то, чем владеет сам. Чем он сам не владеет, он не может ему дать. Без положительного примера нет процесса воспитания. И об этом я сегодня уже говорила, как в идеале, да. И очень важное положение о том, что в отношении учителя и ученик происходит по принципу сообщающих сосудов. То есть жидкость перетекает из того, который выше, тот, который ниже. Значит, пока уровни их не сравняются, независимо от формы сосудов. То есть нам очень часто приходится учиться и у своих учеников. И не надо стесняться, так сказать, этой учебы, потому что на самом деле дети очень восприимчивы к духовному миру. Для них это является та реальность, в которой они часто живут. И чем меньше дети, тем, так сказать, это для них реальность более значима, так сказать. И это очень хорошо, что они нас порой, так сказать, заставляют задуматься, так сказать, о чем-то более, так сказать, высоком, чем просто, так сказать, некий кусок, так сказать, хлеба, который мы с вами зарабатываем. Нельзя сеять неразумное, недоброе и злое. То есть мы призваны сеять разумное, доброе и вечное. И, наконец, я просто прочитаю слова сейчас нашего святителя Феофана Затворника. Воспитатель должен пройти все степени христианского совершенства, чтобы впоследствии в деятельности уметь держать себя, быть способным замечать направления воспитываемых, и потом действовать на них с терпением, успешно, сильно, плодотворно. Это должно быть сословие лиц чистейших, богоизбранных и святых. Воспитание из всех святых дел самое святое, считал Феофан Затворник. Так что будем соответствовать этому высокому, так сказать, для нас требованию. Спасибо большое за внимание. Что касается презентации, я ее вам оставляю. Где? Ну вот, Тамара Александровна, я ее перекинула. Если кому-то интересно, то может, наверное, так сказать, она поделится, так сказать, кому нужно будет. Если есть вопросы, я с удовольствием отвечу. Пожалуйста. Анализ далеко не всех, как вы сказали, педагогических проблем нашего комплексного курса ОРКС. И надеемся, что мы еще с вами продолжим этот диалог, поскольку мы планируем проведение курса повышения квалификации, и очень бы хотели видеть вас вот в качестве преподавателя этого курса. И я хочу сказать, что вот и эта презентация, и запись нашего с вами семинара, практикума, он будет в доступности, то есть возможно нашим слушателям еще раз просмотреть ваш комментарии к вашей презентации. И в то же время, я думаю, что руководители муниципальных методических объединений предметной области ОРКС ДНКНР смогут еще вот на этом материале, на материале именно вашей такой лекции, провести свои, значит, методические совещания над тем, чтобы обсудить вот то, о чем вы нам говорили. Потому что действительно то, что сейчас вами предъявлено, это архиважно для того, чтобы учитель сам действительно определился, какова же его, кто же он на самом деле, да, и какова его цель, собственно, деятельности в том или ином модуле, который он преподает. Поэтому я очень вас благодарю. И здесь вот как раз вы можете прочитать благодарности и наших слушателей в адрес вашей лекции. Вот. А мы переходим к следующему вопросу, поскольку времени у нас уже осталось совсем немного, полчаса до окончания нашего семинара. И я хочу сказать слушателям, что следите, пожалуйста, за информацией. Мы предполагаем, что наша серия семинара войдет еще и в состав курса повышения квалификации. Этот вопрос сейчас решается. Поэтому значит, следите за информацией, и уже наше предложение мы в скором времени разошлем, озвучим всем желающим. Кроме того, я хочу сказать, что те, кто у нас сегодня подключился, они имеют возможность получить сертификат
участника семинара. У нас статус нашего с вами онлайн-мероприятия – это семинар образовательный. Поэтому в своем личном кабинете вы можете потом через некоторое время, или, может быть, сразу, сейчас я не могу точно сказать, получить сертификат участника семинара. Итак, Тамара Александровна, два слова. Вы меня отпускаете, да? Я могу попрощаться? Да. Мы с вами еще обязательно я всем очень благодарна. Вот, и, так сказать, всем признательна, что дали такую возможность поделиться такими мыслями. Удачи всем и, так сказать, помощи всем. Да, все, спасибо. До свидания. Всего доброго. Всего доброго. Так, следующий вопрос наш. Вопрос, касаемый соблюдения регламента выбора модулей. Но вы все, уважаемые коллеги, кто непосредственно имеет отношение к этой предметной области, сейчас находитесь в стадии так называемого организационных мероприятий, связанных с выбором модулей комплексного курса «Основы религиозной культуры, светской этики». И мы с вами знаем, что согласно нормы статьи 87 Федерального закона об образовании, выбор одного из учебных предметов, курсов, дисциплин, направленных на получение обучающимися знаний об основах духовно-нравственной культуры народов Российской Федерации и нравственных принципах, об исторических культурных традициях мировой религии, осуществляется родителями или законными представителями обучающихся. И кроме того, вы знаете, что эта статья регламентируется еще и письмом Минобрнауки России от 8 июля 2011 года, в которой говорится о том, что при принятии решения о записи ребенка на изучение определенного модуля без согласия его родителей и законных представителей не допускается. И есть еще такая практика, значит, учителя очень часто спрашивают, мы посоветуемся с ребенком. Здесь очень важно понимать, что сейчас, необходимо выбор делать не в соответствии с тем, что ребенок захочет, а в соответствии с той культурной традицией, в которой живет данная семья. То есть возможен только один совет – ориентироваться на образ жизни, на культуру, традиции, принятые в семье ребенка, а также на его личные интересы, но родители как раз и должны это знать. Также обращаем внимание на тот факт, что население Республики Коми проявляет слабый интерес к традиционной религиозной культуре своих народов, являющихся традиционно православными. При сравнительном анализе результатов регионального мониторинга 2020 учебного года в декабре с результатами по России, если вот мы сравниваем по России, например, выбор модуля «Основы православной культуры» в Республике Коми меньше на 20%, чем в Тамбовской области, даже не на 20, а больше. В Тамбовской области 70%, у нас в прошлом году выбор был 17% или 20%, а в Вологодской 50%. То есть мы с вами понимаем, что где-то мы не дорабатываем, где-то нет системной работы. И, конечно же, от нас, от руководителей образовательных организаций, от преподавателей того или иного модуля необходимо соблюдать механизм и регламент выбора родителями школьников модулей комплексного учебного курса. И здесь я бы хотела обратить внимание на некоторые тоже организационные моменты, связанные как раз с организацией этой процедуры. Существует регламент выбора образовательной организации, который принят Департаментом Минобрнауки России, и в нем прописывается порядок выбора модуля. Значит, этот порядок выбора модуля представляет из себя 3 этапа. Так, вот эти как раз моменты, которые я уже озвучила. Предварительный этап – это информирование родителей, законных представителей, обучающихся о праве выбора. Вопросы организации выбора в образовательной организации должны быть рассмотрены на заседании органа самоуправления образовательной организации, школьного совета или какого-то другого совета, с участием руководителя образовательной организации, классных руководителей классов, в которых осуществляется выбор.
И решением органа самоуправления или администрации образовательной организации должен быть назначен представитель администрации, ответственный за организацию и проведение выбора образовательной организации, и не менее чем за неделю до даты проведения родительского собрания классным руководителем или иным лицом по поручению ответственного до родителей доводится информация о выборе. Информация может быть передана родителям, законным представителям лично, через обучающихся или дистанционно, и классный руководитель обязан проверить доведение этой информации до родителей, законных представителей, обучающихся в своем классе, и сообщить о результатах ответственному. При общении классного руководителя с родителями рекомендуется выявить возможные вопросы, которые могут быть поставлены на родительском собрании и не могут быть разъяснены непосредственно классным руководителем, а также проблемные ситуации, которые могут возникнуть на собрании. А также о вопросах, проблемных ситуациях следует известить ответственного и по возможности подготовиться к их решению, чтобы ко времени проведения родительского собрания проблемные ситуации были максимально исключены. Основной этап – это проведение родительского собрания. Следует заранее определить дату проведения родительских собраний в классах, чтобы эти сведения можно было внести в текст информации для родителей. Информация о дате родительского собрания в классе с указанием темы собрания должна быть размещена на официальном сайте образовательной организации не позднее, чем за 7 дней до даты проведения родительского собрания. И дата проведения родительского собрания не должна изменяться менее чем за 3 дня до назначения даты собрания, указанной в информации и опубликованной на официальном сайте образовательной организации. На родительском собрании класса должны быть приглашены и присутствовать родители обучающихся, ответственный за выбор представитель администрации, классный руководитель, педагоги, которые предусматриваются в качестве учителей по модулям ОРКС, представитель родительского комитета в образовательной организации и выразившие желание участвовать в собрании официальные представители централизованных религиозных организаций, в том числе Русской Православной Церкви, ну и, конечно, мусульманских, буддийских и иудаистских централизованных религиозных организаций из числа их. Допускается проведение общего собрания родителей, законных представителей, обучающихся в нескольких, 2 или более классах. В таком случае протоколы родительского собрания должны быть оформлены по каждому классу на основе личных заявлений родителей, законных представителей. Вести собрание должен ответственный или руководитель, директор образовательной организации. Проведение родительского собрания рекомендуется построить по следующему примерному плану. Во-первых, вводное выступление ответственного или руководителя образовательной организации по теме собрания. Во-вторых, представление педагогических работников, которые предполагаются в качестве учителей по всем модулям курса ОРКС. Представление содержания образования по всем модулям курса ОРКС. Представление родителям, законным представителям содержания образования проводится ответственным и педагогическими работниками, которые предполагаются в качестве учителей по модулям курса ОРКС. Родителям, законным представителям должны быть последовательно представлены все модули курса ОРКС, вне зависимости от предполагаемого выбора родителей. Ну и представление конфессиональных модулей по религиозным культурам имеют право участвовать, я уже сказала, да, представители всех соответствующих религиозных организаций. 4. Ответы на вопросы родителей, обучающихся, заполнение родителями, законными представителями обучающихся личных заявлений. Вот все это должно быть на завершающем этапе собрания сделано. Заготовлены должны быть заранее бланки. И, значит, если это общее собрание, то родители расходятся по классам, и уже там этот выбор свой осуществляют. Сбор заполненных родителями личных заявлений, проверка правильности их оформления, сверка числа личных заявлений по списку учащихся каждого класса осуществляется сразу же после собрания. И, наконец, заключительный этап.
Подведение итогов выбора, направление информации о выборе в органы управления образованием. По каждому классу должен быть оформлен протокол родительского собрания. Данные по выбору в правом столбце указываются в численной форме, с дублированием их в письменной форме в скобках. Например, цифра 12, а в скобочках прописью 12, ну и так дальше. Протокол должен быть подписан классным руководителем и председателем родительского комитета класса. Вот таким образом, примерно, я думаю, что мы уже в течение 9 лет такой выбор осуществляем и знаем, как это делается. В особых условиях допускается предварительный сбор заявлений от родителей, которые могут отсутствовать в период выбора. Ну, куда-то выехали или в командировку, или еще что-то. Это возможно. И в исключительных случаях изменение выбора родителями после подведения итогов родительских собраний, направления информации органу управления образованием. В этом случае родители, законные представители обучающихся, должны обратиться к руководителю, к директору образовательной организации лично с письменным заявлением. Решение об удовлетворении такого заявления принимается руководителем образовательной организации по согласованию с педагогическими работниками, которые предполагаются в качестве учителей по модулям ОРКС. Пользуясь тем, что мы сегодня рассматриваем эту тему, и у нас есть такие школы, такие отдаленные муниципалитеты, в которых на собраниях не могут присутствовать представители централизованных религиозных конфессий, мы сегодня пригласили к нам на наш семинар представителя, значит, одной из наших централизованных религиозных организаций, а именно православной организации Сыктывкарской епархии, руководителя отдела религиозного образования и катехизации Сыктывкарской епархии, отца Владимира Ичеткина. И я сейчас предоставляю ему слово о том, каким образом рекомендует наша православная церковь осуществлять выбор модуля православная культура, основа православной культуры. Пожалуйста. Добрый день, коллеги. 2021 год. У нас в соответствии с регламентом проходит собрание март-апрель месяц. Мы благодарим Министерство образования Республики Коми, что своевременно были представлены графики проведения собраний. Исполнено решение Координационного совета, заседание которое проходило в декабре месяце 2020 года. Координационный совет по введению курса ОРКС и ОДНКНР. Решение следующее. Родительские собрания по выбору учебного курса ОРКС в 2021 году провести в очной форме. Все это выполняется. Собрания уже идут, март месяц завершается. Я должен с удовлетворением сказать, что в этом году, особенно по городу Сыктывкару, отрадная картина. В школах представителей централизованных конфессий принимает с радушием. Собрание проходит в соответствии с регламентом. Вот. И мы надеемся, что тот спад, который произошел в 2020 году, он будет преодолен. Но и мы предпринимали эти попытки для того, чтобы положение было исправлено, и Министерство образования этому способствовало. Было распоряжение управления образования в сентябре месяце, так как в соответствии с регламентом в сентябре месяце родители могут изменить свое решение. И были проведены повторные собрания в школах очные. Вот. Но, к сожалению, те ограничения, которые имеются в школах, где-то собрания проходили в классе, а где-то даже и на крыльце
школы. Вот. Ну, давайте теперь поговорим о 2021 выборном периоде. И что я должен сказать, что в выступлениях заучей школ подается информация, недостаточно раскрывающая курс основ религиозных культур и светской этики. Почему именно 6 модулей? Не 4, не 8, а именно 6. Когда по поручению правительства Министерство образования Российской Федерации разрабатывало этот курс «Основы религиозной культуры и светской этики», исходили из следующего, что у нас в Российской Федерации традиционно проживают народы, которые живут в определенных конфессиональных традициях. Ну вот, например, Татарстан, Республика Татарстан и Кавказские республики, они живут в традициях ислама. Республика Калмыкия, Тыва, Республика Тыва, Бурятия живет в традициях буддизма. У нас есть еврейский автономный округ со столицей Биробиджан. Ну и евреи, граждане Российской Федерации, проживают повсеместно. Очень много в крупных городах центральных их проживает. Вот, соответственно, и был введен модуль для изучения основы иудейской культуры. Вот, модуль «Основы православной культуры», граждане Российской Федерации, русские, украинцы, белорусы, в общем, славянские народы. Народ Коми тоже относится к этой категории, так как Стефан Перский просветил, 625 лет тому назад просветил коми-зырян, дал им грамоту. И этот народ, один из первых, вошел в состав Московского государства. Вот 4 модуля, которые по традиционному месту проживания и конфессиональной принадлежности. Затем задали вопрос, но у нас же есть еще и граждане Российской Федерации, которые живут в других традициях, относят себя к другим деноминациям. Да? Это католики, протестанты, лютеране, баптисты, пятидесятники, последователи восточных верований, кришнаиты, Белое Братство. Вот. В этих семьях тоже растут дети, воспитываются. Им ведь тоже надо выбирать какой-то модуль, но не будет же выбирать модуль буддизма, ислама, культуры иудаизма или православия. Для этих родителей и воспитывающих в их семьях детях был введен модуль, разработан модуль и введен основы мировых религиозных культур. Это уже 5 модулей. Ну и 6-й модуль у нас граждане Российской Федерации, которые ведут атеистический образ жизни, считают себя атеистами, космополиты, граждане мира. В их семьях тоже есть дети и воспитываются в этой традиции атеизма. Вот для этой категории родителей был введен модуль «Основы светской этики». И вот на собрании для понимания родителей, это же очень просто привести их к пониманию того, в какой духовной традиции они живут и воспитывают своих детей. Ну, если они проживают в Татарстане,
Кавказских республиках, если для их семьи является праздником Курам-Байрам, если они посещают мечеть, если у них в планах совершить хадж, каждый правоверный мусульманин должен совершить в своей жизни хадж в Саудовскую Аравию, в Мекку, Медина. Но эта семья проживает в культурной традиции ислама, и воспитывается этот ребенок. Естественно, родители могут выбрать модуль основы мусульманской культуры. Если в доме, в квартире Будда на самом почетном месте, вычитываются мантры, значит, или семья проживает, я уже называл, в этих республиках: Калмыкия, Тыва, Бурятия, ну, естественно, значит, эта семья может выбрать основы буддийской культуры. Если семья говорит на идиш, посещает синагогу, празднует праздники такие, как Песах, иудейскую Пасху, значит, эта семья живет в традициях иудаизма, и родители, естественно, должны выбрать для своего ребенка модуль основы иудейской культуры. Но если родители празднуют, для них праздник Рождество Христово семейным праздником является, если на крещение Господне они приходят в храм, набирают водичку крещенную и пьют ее в здравии души и тела, некоторые из них окунаются даже и в проруби. Если на вербу на воскресенье, это праздник вход Господень в Иерусалим, освящают вербы и приносят в свой дом для освящения своего жилища. Если празднуют семьей праздник Светлое Христово воскресенье, Пасха, значит, эта семья живет в православной традиции. И тем более она живет в православной традиции, если в этой семье ребенок крещен в православной вере. Я иногда задаю такой вопрос родителям. Поднимите руки, кто из вас крестил своего ребенка в православной вере? И большинство присутствующих на собрании поднимает руки. И они начинают осознавать, что они живут в православной традиции и воспитывают своего ребенка в православной традиции. Они когда-то крестили своего ребенка, и он ведь не получил знания. Он был крещен в младенчестве, у него никто не спрашивал разрешения, желает он этого или не желает. Его крестили в православной вере, в православной традиции, потому что семья живет в этой традиции, и веками предки жили в этой традиции. Наше государство, хоть оно и светское, оно несет традиции православия. У нас на гербе Российской Федерации, а это двуглавый орел, это признак Рима. Был первый Рим, был второй Рим, Византия. Третий Рим – это Россия, Российская Федерация. В центре двуглавого орла изображен святой великомученик Георгий Победоносец. И святость, и наша государственность, она неразрывна. Святая Русь, Российская Федерация. В гимне Российской Федерации присутствуют такие слова: «Богохранимей державе нашей». Поэтому святость, православие и Россия, они неразрывны. Ну вот после того, как родители понимают, в какой традиции они живут и воспитывают своего ребенка, после общего собрания родители идут по классам, им выдают анкеты, и они осуществляют выбор. Выбор бывает разный, но в большинстве своем, хотя и они уже осознали, в какой традиции они живут, но всегда родители задают вопрос: Татьяна Ивановна или Мария Ивановна, а вы какой модуль преподаватель, так как это учитель, их классный руководитель, который учила ребенка с 1 по 3 класс, и в 4 классе она будет также преподавать. Вы какой модуль преподавали? Она говорит: светская этика.
я подготовлена по модулю «Светская этика» и буду преподавать светскую этику. Ну, родители уже получили ориентир, и поэтому и выбор у нас в Республике Коми, он далек от выбора, от выбора, который у нас в центральных регионах Российской Федерации. На этот выбор также и влияет и наличие учебников в библиотеке. Изучение курса «Основы религиозной культуры и светской этики» уже с 2012-2013 года, это 9 лет, 2001 год, 2021 год, 9 лет учащиеся в школах 4 классов изучают этот курс, и родители осуществляют выбор. И в первый год изучения Министерство образования купило 13 тысяч учебников по светской этике. Вот этот груз, который находится в библиотеках, за 9 лет, конечно, учебники уже устарели. Вот, и наше предложение хотя бы 50% списать и заместить их учебниками по основам православной культуры, более современными учебниками Янушкян-Вечини, у которой разработана линейка учебников 4, 5, 6, 7 класс. Вот. В 4 классе это курс «Основы религиозной культуры» изучает ребенок, а последующие классы до 7 класса, пожалуйста, есть линейка учебников издательского «Русское слово», значит, имеет гриф данный учебник в перечне Министерства образования. Да, поэтому этот учебник «Основы православной культуры», значит, мы бы хотели, чтобы этот учебник был в школах. И с таким предложением мы к Министерству образования Республики Коми обращаемся. Вот изучение основ православной культуры, ведь ребенок переходит из 3 в 4 класс, он переходит в новую возрастную группу, у него формируется мировоззрение, начинает формироваться мировоззрение, у него возникают вопросы, на которые он не может получить ответы в своей семье. Почему? Потому что родители когда-то, когда учились тоже в 4 классе, этого курса не было. Вот. И ребенок не может получить ответы, и он все равно будет их искать. Он найдет ответы или в интернете, или в журналах, значит, или в листках, которые бросают сектанты, значит, в почтовые ящики. Вот. И он получит ложные сведения о интересующих его вопросах. И очень важно, чтобы эти знания ребенок получил в школе через подготовленного учителя, чтобы эти знания, как зерно, которое полагает в добрую почву, прорастает и дает добрый плод, чтобы потом в семьях не было этих трагедий, когда уже в более взрослом возрасте дочь или сын начинает нести деньги и вещи, становятся адептами тоталитарных сект, и тем самым разрушается его душа и его мировоззрение. Хотел бы еще сказать, обратить ваше внимание на следующее, что в последующих классах на уроках истории учащиеся будут проходить тему мировые религии. Поэтому для
учащийся 4 класса, модуль «Основы мировых религиозных культур», он сложен, и в полном объеме он учащимся по своему психологическому развитию не усваивается. Ну и хотел бы еще сказать о уроках литературы, на которых будут изучаться произведения наших классиков. Вот. Те учащиеся, которые получат знания по основам, по модулю «Основы православной культуры», они смогут понимать содержание этих произведений, так как наши выдающиеся классики творили в духе православия. Поэтому и литература, поэзия, художество, живопись, музыка, она у нас духоносна. Она духоносна духом православия. И в 8 классе учащийся будет изучать произведения Александра Сергеевича Пушкина, у него в основном стихотворения, поэмы, а здесь его произведение, повесть «Капитанская дочка», в которой сюжетом проходят все заповеди Иисуса Христа, сказанные им в Нагорной проповеди. И когда героиня этого произведения, Маша Миронова, дочь коменданта крепости, приезжает в Санкт-Петербург, так как жених ее, Петр Гринев, осужден на вечную каторгу, для того, чтобы иметь возможность как-то повлиять на этот приговор, она стремится встретиться с государыней, и судьба сводит ее в летнем саду с женщиной, которой она рассказывает о том, что произошло в Белогорской крепости, и в конце она понимает, что говорит с государыней и обращается к ней с такими словами: «Я не прошу у вас о помиловании моего жениха, я прошу от вас милости, проявить милость». И государыня, императрица понимает, что она когда-то тоже предстанет на суд Божий, и эта заповедь «блаженны милостивые, ибо они помилованы будут» приводит ее к такому решению о том, чтобы помиловать Петра Гринева, и он будет освобожден. А в ситуации более ранней, в этого произведения, когда уже совершен приговор, и капитан Миронов, комендант крепости, повешен, и офицеры, которые не присягнули самозванцу Петру Третьему Пугачеву, и Петр Гринев стоит с петлей на шее, и Савельич бросается с криками «Пощади!» в ноги самозванцу Пугачеву. И вдруг Пугачев узнает в этом офицере, который не хочет свою присягу, данную государыне и своему государству, и присягнуть этому разбойнику Пугачеву, узнает этого путника, с которым встретился в Оренбургской степи, в этой пурге. Он в разорванной одежде, и, видя это, Петр жертвует ему со своего плеча свой заячий тулуп для того, чтобы тот сохранил себе жизнь. И вот Пугачев перед дилеммой, он ведь хоть и разбойник, но тоже
христианин, крещен когда-то тоже в православной вере, и тут его сотоварищи стоят, и проявить слабость он не может, а в голове у него стучит мысль: блаженный, милостивый, ибо они помилованы будут, потому что он тоже, как и государыня императрица, предстанет пред судом Божиим, и он проявляет милость и отпускает Гринева. Вот в этом произведении все 9 заповедей Божиих, и учащийся, который в 4 классе изучал модуль «Основы православной культуры», он сможет раскрывать содержание этих произведений наших классиков и писать сочинения. К сожалению, родители выступления священников, значит, завершают аплодисментами. Но когда они остаются один на один с классным руководителем, мнение их почему-то меняется. И наша задача, чтобы это мнение не менялось, чтобы не было препятствий к тому, а препятствием является это наличие 13 тысяч учебников по светской этике в библиотеках школ. Значит, должно быть равенство. Да. 50% учебников светской этики и 50% значит, модуль основ православной культуры. Спасибо за внимание. Всех вам благ.